Radost na всякий день. Веселясь перед лицом Его во все время. Веселясь на земном кругу Его. И радость моя была сынами человеческими. То есть это с одной стороны мудрость, которая видит. Мудрость, которая есть художница. Мудрость, которая рисует, которая видит невидимое. Это первая часть, это первое крылья мудрости. У мудрости два крылья мудрости. Вторая крылья мудрости – работа, делать. Работа – это вторая крылья мудрости. Откройте, пожалуйста, Екклесиаст 10.2. Екклесиаст 10.2. Вторая крылья мудрости. 10.2 Екклесиаст. Сердце мудрого на правую сторону, а сердце глупого на левую. Мне нравится там. На английском Библии, которую я дома читаю, по-другому написано. Сердце мудрого правой руке написано. Есть ли у кого-то такой перевод? Сердце мудрого правой руке. Да? Как по-украински? Есть ли там? Да, вот тут так и написано. Сердце мудрого на английском мы читаем. Правой рукой его. Но сердце глупого в его левой. Потому что левая рука это рука, которая не рабочая рука. Правая рука это рука рабочего. Правая рука это рука работы. Спасибо. Работа. Сердце мудрого правой рукой. Бог да его сердце. Что такое сердце? Сердце это жизнь. Сердце это ядро. Если сердце остановится, жизнь останавливается. И Библия говорит, что у мудрого сердце его это его правая рука. Сердце его правой руки его. Представляете себе значение сердца? Если сердце прекратится существовать, человек умер, значит. Человек мертвый. И написано, что у мудрого сердце его в его правой руке. А что это обозначает? Это значит, что его работа – это его жизнь. Работа для него, он понимает, это то, что высвобождает его и делает его состоятельным. Когда Бог создал человека, первое задание, которое он дал ему, иди работай. Потому что Бог понимает, что через работу человек осуществляет себя как личность. Многие из вас, вы думаете, я себя не реализую как личность. Почему? Потому что не вышла замуж, мне уже 42 года. Ерунда, потому что вы неправильно воспитаны, неправильно учены. Вы думаете, что это замужество осуществляется в жизни. Наоборот, замужество, даже некоторые люди только губят в жизни. Поэтому это не фактор, абсолютно. Поэтому до замужества, Бог так и сказал, Бытие, 2 глава, 15 стих, он сначала что делал? Поставил человека и сказал ему, на тебе Эдемский сад, на тебе пол. Возделывай храни, состоится сначала, осуществляйся сначала, а потом только додумался поставить как кто-то, je vais нарушить работу. Может быть, не нарушить ему быть одного, найдем ему жену. После того, как он уже осуществился как человек, если вы, будучи не женатым и не замужем, не состоялись, брак вам не поможет состояться. Когда я приехал в Советский Союз, я вижу, что люди выходят замуж 18 лет, 17 лет, 20 лет. И я с одной сестрой разговаривал, я говорю, здравствуйте, сколько вам лет? Она говорит, я не скажу, а почему? Ну, потому что неудобно. Я выбил у нее, она говорит, 24. Но никто не берет, я говорю, почему никто не берет? 24, как раз еще не доросла. Она говорит, я уже старушка, знаешь, старая дева. Кто тебе сказал? Она говорит, не все говорят, я говорю, ерунда. Это неправильный менталитет, чтобы 18 лет, 24 лет уже старая дева. Ты еще не готова выйти замуж вообще 24 года. Ты еще не зазрела, ты еще ребенок 24 года. Тем более 18. Потому что ты еще не состоялся ничего. Бог никому не разрешает, не позволяет, не рекомендует. Он, конечно, разрешает, каждый человек имеет свою Библию. Но никому не рекомендует выйти замуж или жениться, пока ты не найдешь свое призвание. И пока ты не приступишь к осуществлению этого призвания. Поэтому тебе 30 лет или 37 лет, ты еще спишь на полу маминой квартиры. Мама носит своего ребенка, и ты тоже носишь своего ребенка, внучка, мама, ты не поймешь, где мама, где внучка. Ну есть такое же. Где ты живешь? Маминой квартире. А твой брат? Папиной квартире. А где вы оба?
Glisroga vasquatine, tracom na tek matira. Mama ni uspela ve puskasa, papa ni uspela ve puskasa. Brat prishol vigenus aishos for you genu, mas se você vez tá tava isso for you muja privil, isso é vadum kuche ka kurisa ele te plate kaketa. Ce n'est pas mieux que na kavo pada e tout Deskisa. Na visa što i človek astavil asas svojivo, i raditelj svojih, i mater svojih. Astavil i prilepil vsak žene svoje. Ja, noi kom na te kvatire, pape ne, no, mama, no, brate ne, žena, vad ne kom na te kvatire. Давайте откроем вообще, чтобы вы поняли. Да, но ничего. Бытие, 2 глава, хорошо, 7-8 стихи. И создал Господь Бог человека из праха земного, и вдунул в лице его дыхание жизни. И стал человек душою живою, стал жить, так? И сразу, после того, как Бог создал человека, стал жить, и насадил Господь, посмотрите, куда Бог его повел. Насадил Господь Бог рай, в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. Видите, он повел его куда? На работу, в сад. Я вам это докажу, 15 стих. И взял Господь Бог человека и поселил его, 15 стих, в саду Едемском, чтобы возделывать его и хранить его. Вот. Иди работать, чтобы возделывать и хранить. Чтобы, для какой цели? Чтобы. Это прежде чем, чтобы он вообще не думал, что существует такой дефицит жены. Бог даже ему не дал намек, додумался, что у него что-то не хватает. Когда Адам, Бог создал его и повез его работать, Бог видел в этом как одну цель. У меня много потенциала в тебе, Адам. В тебе заложено много чего. Ты создан, чтобы хранить землю. И возделывать его. В тебе много потенциала, и в земле много потенциала. Только после того, как Бог его поместил в Эдемском саду, и он начал возделывать землю, вы знаете, что случилось? 10 стиха по 13, там река появилась. В этой реке была золото, были камни, он нашел сокровища. До того, эти сокровища были скрыты в земле. Эти река были скрыты, эти ониксы были скрыты в земле. Золото были скрыты в земле. Все богатства были скрыты в земле. Но когда человек начинает свои потенциалы востребовать через работу, начнет работать и скрывать землю, то, к чему он призван, земля — это прообраз своего призвания. В вашем призвании, которое Господь вам дал, скрыто много богатств для вас. Много счастья, много мира и радости в вашем призвании дали. Вы должны возделывать этот дар. Вы должны копать этот дар. Вы должны разыскивать этот дар. Вы должны возделывать, раскапывать этот дар. И тогда вы найдете там золото, духа, река и радость, мир, драгоценности. Именно через работу также интеллект и способности, которые Господь уже закрепил в вас, заложил в вас, все это не только способности земли освобождаются и обнаруживаются. Ваши тоже способности и дар, которые закрыты внутри вас, высвобождаются также. Поймите, тебе, как исполнитель ведения, закрыты богатства, потенциалы, таланты, дары, способности, закрыты в тебе, заложено Богом. И в земле тоже заложено все это. Двух направлений. Тебе и в твоем даре. Тебе и в твоем призвании заложено много чего, которые должны встретиться. Если бы Бог намекал Адаму о том, что какая-то жена еще бывает, существует, он бы увлекся в сторону. Это Бог даже ему намеком не подал. Чтобы он мог фокусироваться на исполнении, на выявлении самого себя. Через работу. Вот беда наша. Мы не успеваем выявить себя, обнаружить себя, кто я такой, и кто такой мир, кто такой мой дар, призвание, и мы женимся. Представляешь? Я еще не разбирался, кто я такой, и я уже беру другого человека, жену. Если я себя сам еще не понял, как я пойму другого?
Я сам еще не знал, что я хочу. У меня сегодня такое настроение, завтра такое настроение. Вроде бы я такой, вроде бы я такой. Вроде бы я такой, вроде бы я такой. Я еще не понял, кто я такой. И я еще пытаюсь понять, кто она такая. В большом конфликте. Она сама тоже не поняла, кто она такая. Вы слепились вместе, а потом будете мучиться всю жизнь. Вот почему прежде всего Бог что дает человеку? Призвание, осуществлять призвание, занимается призванием. Через этого ты обнаружишь себя. Ты поймешь, кто ты. Ты поймешь, что в тебе. А потом ты поймешь, что жизнь имеет для тебя. Что такое жизнь для тебя. Что ожидать тебе от жизни. Когда ты разберешься в этом, только тогда, после этого, в 18 стихе, Бог прилагал ему жену. Что нехорошо человеку быть одному. Когда он уже разбирался в себе, в жизни, в своем призвании. Поэтому беда многих людей в том, что они не разбирали в себе, они не обнаружили себя, прежде чем женились. Поэтому они начинают обвинять друг друга. Это ты виновата, что я не состоялась в жизни. Это ты виноват, что я не состоялся в жизни. Вот это ты, наша виноват. Это ты помешал, это ты такой, не такой, это ты, ерунда. Вы оба. Зачем надо было спешить? Зачем? Надо сначала найти. Поэтому вторая крылья мудрости – это работа. Откройте, пожалуйста, со мной 2 главу еще раз. Бытие. 2 по 3 стихи. Там Бог это понял. Видите, что Бог сначала имел мудрость и видел то, что он хотел делать. Помните? Бытие, 8 глава, которую мы только что читали. Он рисовал. Мудрость была для него удачницей. Но кроме того, что он уже видел всего то, что он хотел, ему надо было еще что-то делать. Это вторая крылья, а то не полетишь. Попробуй полететь с одной крыльей, без второй. Поэтому Богу надо было еще работать, подключив вторые крылья. 2 стих. И совершил Бог 7-му дню дела свои, которые он делал, и пошил день 7 от всех дел своих, которые делал. И благословил Бог 7-й день, и осветил его, ибо в оние пошил он от дел своих, которые Бог творил и создал. В этих 2 стихах это самые насыщенные словами работы стихи Библии. И совершил Бог, совершил. Слово совершил, это связано с работой или нет? Конечно, поработал, значит. Доделал работу. Посмотрите, номер 1. Совершил. Первое, что говорит нам, что он работал. Первое слово. В одном стихе. Совершил Бог 7-му дню. Что он совершил? Дела свои. Второе дело. Совершил дела. Обратите внимание, Бог совершил дела именно свои. Причина для многих несчастья в нашей жизни, это потому что мы занимаемся не тем, то, что нам принадлежит. Дайте Бог определить для себя свои занятия. Ты призван быть бизнесменом, а ты идешь преподавателем работать. Поэтому ты несчастлив. Каждый должен заниматься своими делами. Правильно? Бог занимался своими делами. Это уже 2 раза мы видели работу, да? Которые он что делал? Делал. Это уже 3-й раз слово делать. Слово работать в одном стихе. И пошил. Пошил же тоже связано с работой, не? Отдохнул. От чего люди отдохнул? От работы. 4-й раз пошил. В день 7-й от чего? Всех дел свой. 5-й раз, которые что? Опять делал. 6. Одни слова работать. Одни слова делать. Слово работать в одном стихе 6 слов. Нету мудрости без работы. Нету мудрости без осуществления. Нету мудрости и нету царствования без труда. Не просто работать как таково, как чтобы где-то числиться, как мы с вами делали благодаря коммунизму. Что такое работать Божьей с точки зрения? Если вы идете только на работу, лишь бы числиться или получить зарплату, вы не поняли ничего абсолютно. Мне так понравится, что, как Майс Моро говорил, еврейский значение слова «работать» обозначает «работа». Иди работай, да? Это означает «иди», когда Бог сказал Аврааму «иди работай». Он фактически ему говорит «иди осуществляйся».
Работа или работать значит осуществляться, состояться, реализовываться. Поэтому работа предназначена для того, чтобы скрытые в нас потенциалы, скрытые в нас способности и дары были высвобождены на реализации, осуществляться. Поэтому мы работаем не для денег и не ради денег. И работаем не просто, чтобы чиститься где-то, когда мы себя обманываем, мы себя губим. Поэтому каждый из нас должен идти на ту работу, где он чувствует, что он осуществляется, он выкладывается. Поэтому у рабочего человека, искренне рабочего человека, не должен быть регламент работы часов. Если вы еще работаете по регламентам, по часам, вы не поняли. Работающий человек всегда работает. Он всегда делает, потому что он знает, что тем больше я осуществляю, я не ради кого-то делаю, не ради начальника. Начальник будет все равно рад. Но я это делаю ради себя прежде всего, чтобы все, что у меня есть, чтобы умереть пустым, чтобы все то, что у меня есть, выложиться наружу, осуществляться. С одной стороны, высвободить все то, что у меня закрыто в меня, и с другой стороны, работа помогает мне обнаружить скрытые потенциалы, скрытые дары, богатства в этом даре, в этом месте работы, где я работаю. Копаю в этом деле, чтобы видеть, какие еще там возможности. Вот что Бог делал. Для него работа обозначала это. И когда он говорит нам идти работать, он не имел в виду ради зарплаты. Зарплата это уже просто дивиденды работы. Это всего лишь дивиденды. Поэтому если вы работаете ради зарплаты, вы сами несчастливый человек на земле. Вы должны делать то, что вы видите, что это мое. Или же вы должны работать только там, где вы чувствуете, что вот это ступень, это для меня является ступенью моему месту предназначению, моему месту царствования. Но мои глаза на то место царствования, где я должен дойти. Поэтому написано, что мы должны быть верным малым для того, чтобы Бог поставил нас над Божьим. Мы должны быть верным чужим, чтобы Бог мог нас поставить на своим. Работа, важная крылья мудрости. Работа. Вы должны работать без регламента, без рабочего времени. Работа для меня это сражение против времени. Я в поисках. Я должен успеть исполнить, passar столько, сколько Бог полагал. Это для жизни. Это написано, что сердце мудрого в его правой руке. Это вопрос жизни. Работа это вопрос моего осуществления как человек вообще. Это моя жизнь. Я был создан для какой-то цели. Поэтому мудрый понимает, что работа это моя жизнь. Я осуществляю эту цель, которую Господь мне дал. Поэтому сердце мудрого, его жизнь зависит в его правой руке. Он делает работу, зная, что жизнь это была доверена ему для какой-то поставленной задачи Бога. И моей работой я реализирую, остаюсь и делаю эту работу. Вот о чем речь. Поэтому сердце мудрого где? В правой руке его. Это моя жизнь. Когда Бог тебя создал мир, Он определил какую-то работу, чтобы через твои руки Царство Божье утвердилось на земле. Еще Он тебя не родил. А потом Он уже имеет цель. И ради этой цели Он придумывает рождение человека. Так что жизнь твоя непосредственно связана с этой задачей Божьей. Так что жизнь твоя связана с той работой, той целью Божьей, которую ты должен осуществлять. Да человек разумный, он понимает это. И поэтому он берет его сердце в его правой руке. Он работает для того, чтобы эта жизнь могла выполнить эту задачу, ради которой она была рождена. Поэтому сердце мудрого в его правой руке в работе, которую он осуществляет, чтобы его жизнь могла реализовалась. Чтобы когда он пойдет на небо, он мог говорить, что там ничего уже не осталось, я уже решил, когда он может спокойно пойти на небо. Это как апостол Павел, как Иисус, все совершилось. Тогда можно идти. Я так умру. И я не умру молодым. Я сделаю все, что Бог послал делать. И тогда не будет стыдно встретиться. И вы тоже. Но это только мудрость, мы можем вообще понять, что Бог поставил. Как это понять, что Бог вас поставил? И дорога к твоему величию тоже поможет вам знать, какое ваше призвание. Даже сам Бог работает, живет для работы. Он, потому что он мудрый, сердце мудрого в правой руке. Один день только в неделю отдыхает, седьмой день. Даже в воскресенье он работает.
Потому что Бог Иисус говорит, что отец мой до ныне работает. Я его видел. Он говорит, почему ты работаешь в субботу? Потому что отец мой это делает, я это сам делаю. Так что отдых для Бога не обозначает, что вообще не работать. Это значит, что уделить, пребывать покой. Покой наш это кто? Христос. Суббота наша это кто? Христос. Покой наш Христос. Мы пребываем в нем. Так что седьмой день для нас это обозначает поклонение. Поклоняться Богу. Это не значит не идти на работу. Есть некоторые религиозные люди. Пастор, в воскресенье нельзя в офис зайти и подписать бумагу. Какая ерунда. Самое главное, чтобы ты служил Богу. Каждый день нужно служить Богу и работать. 3 стих. И благословил Бог седьмой день и осветил его, ибо Он и пошил от всех дел его своих, которые Бог творил и создал. Это значит, что Бог закончил. Евангелие от Иоанна, 5 глава. Евангелие от Иоанна, 5 глава. Что Иисус говорит по этому поводу? 17 стих. Евангелие от Иоанна, 5, 17. Иисус же говорил им, отец мой до ныне работает, и я работаю. На русском написано, отец мой до ныне делает, и я делаю. Но на оригинале, в греческом написано, отец мой работает, и я работаю. И на английском тоже. Представляете? Отец мой всегда работает, и я всегда работаю. Кто хочет быть как Иисус? Кто хочет быть как его Отца Небесного? Что нам надо делать? Вот почему для христианина нету пенсии. Мы никогда не видим на пенсии. Я никогда не виду на пенсии. Потому что пенсия для меня это в Царстве Небесном. Для вас тоже. Бог приготовил уже вот такой пенсию для нас.